Пускай вершат над ней обряд, поют за упокой, а самый царственный скорбят о юности такой. Ленор, маленькая мертвая девочка. Ловец снов. Да, лучше не бывает. Нет, бывает лучше. Давай станцуем запрещенный танец. А почему он запрещенный? А я не знаю. Ну, ты просто супер. А ты нарядная малышка. Напоминаешь мне о времени, когда я был молод и... Что с твоим лицом? И что это? Отдай мне свою душу! Опять тебе снились кошмары? Да. Я принес тебе это. Что это? Это ловец снов. Я повешу его на потолок, он будет ловить кошмары. Эй, привет! Что? Ладно, ты как будто не помнишь, что я уже была здесь раньше с кроликом на голове. И ты сказал, давай станцуем. И я сказала, ладно. А потом все как началось. Огонь, дьяволы, убийства. И как мне стыдно пугать 10-летнюю девочку. Я ненавижу, когда меня пугают. А ты замолчи. Ты ошибаешься. Я не сделал бы ничего такого ужасного. Кроме того, я обожаю детей. С маслицем. Минутку, что ты сказал? Я просто сказал... Я хочу высосать твой кишечник. А нет! Ну что, не работает? Я убью тебя. Продолжение следует.